Я учусь год. Вот. Николай Гумилев камень. В не как словно смотрит камень. В нем щели странно глубоки. Под мхом настает скрытый пламя. Не думай, то не светляки. Давно урюмые друиды, Сиблых мурах королей, А какие-то обиды Его призвали из морей. Он вышел черный, Вышел страшный. Его стоит на берегу, А по ночам ломает башни И мстит случайному врагу. Летит пустынными полями, На куст приляжет, подождет, Сверкнет огнистыми щелями И снова бросится вперед. И резко кто бы мог увидеть Его ночной и тайный путь, Но берегись его обидеть, Случайно как-нибудь толкнуть. Он скроет же к лучшую обиду, Глухо бешен бешенство угроз. Он промолчит и будет с виду Недвижен, как простой А Где бы ты не скрылся, спящий, Тебе его не обмануть. Тебя отыщет он несящий Иди, коренится на грудь, И ты застынешь в изумлении, Завидя блеск его огней и жалкий хруст твоих костей. Горячей кровью пьяный цвет, Между утро он оставит дом, А будет страшен труп забытый, как пес раздарный на бехом. в поля и нивы, вернется в берегу он вновь, чтоб смыли верные приливы, кто запекшу. Я а смотрю смешариков, а в смешариках э -э -э мне нравится пин. Почему? Не знаю. А ты любишь рисовать? Люблю. Но редко нахожу время. А что еще ты любишь делать тогда? Да. Самое любимое занятие какое Одноклассники, а слышали твое стихотворение, как ты рассказываешь? Нет. А будешь им рассказывать? Вот планируешь рассказать? рассказывать? Не знаю. А кто тебе не Я сам. Слышал. Представь. Нашел книжечку с такими стихотворениями. Спасибо.